Так, дуслар, туганнар, друзья. Мы давно не запевали песни всякие, особенно татарские. Я решил повторить свое хобби. Я вообще радуюсь, когда вот у меня есть парочку часов свободных, можно пописать, точнее попеть всякие интересные вещи, поэтому без угрызения совести, без стеснения, называется «Яратамын да дияргә, яратамын дияргә дә куркам» җыр. Поем на татарском, поехали. Тут, как бы, чтобы отпираться, какой-то чувак говорит все время демо-версия. Поэтому сейчас будем петь. Прошу прощения. Поехали. Яратамын дияргә дә куркам. Мин яратмыйм дисәң нишләргә? Сине хакта һаман уйлаганда, сине күрәм сине төшләрдә. Синең хакта һаман уйлаганда, сине күрәм сине төшләрдә. Яратамын дияргә дә куркам. Бәлки сине уйда бүтәнедер. Булмас хыялларны чын итәр дип, язмышлардан юкны көтәмедер. Булмас хыялларны чын язмышлардан юкны көтәмедер. Рәхмәт.